Российские власти часто говорят, что Украины не должно существовать. Путин перед началом войны заявлял, что независимая Украина сформирована несправедливо, а глава российского МИДа Сергей Лавров отказал ей в праве на суверенитет. Вместе с нашими партнерами, украинским 24 каналом, на конкретных примерах объясним, что украинцы имеют свою древнюю историю. Расскажем, как отдельные блага цивилизации пришли в эту страну куда раньше, чем в современную Россию, и почему эти народы веками развиваются по-разному. Мы будем вам бесконечно благодарны, если вы поставите лайк этому видео и подпишитесь на наш канал. В средние века было государство, которое позже стали называть Киевская Русь. Оно существовало с 9 века на территории современных Беларуси, России и Украины, а еще части Польши и стран Балтии. Но уже тогда соперничали три центра – Киев, Полоцк и Великий Новгород. Главным городом был Киев. Если верить летописи, еще в 882 году князь Олег сказал, что Киев будет мать городам русским. С 12 века Киевская Русь постепенно распадалась на самостоятельные княжества, но Киев продолжали считать центром, а князя, который там правил, главным на Руси. Но в 1169 году Владимирский князь Андрей Боголюбский сколотил коалицию из 11 князей, с которой окружил и разгромил Киев. Он отдал город своему младшему брату, а сам вернулся во Владимир. В итоге единое Киевское княжество разделилось на Южную и Северную Русь. Андрей образовал Суздальское Великое княжество и сделал город Владимир центром для всех князей. Кстати, первое упоминание Москвы произошло лишь незадолго до этих событий, в 1147, а Московское княжество, зависимое от Владимирского, появилось только в 1263. А чтобы стать наиболее влиятельными в регионе, московским князьям понадобилось еще около 70 лет. Короче, разница между тем, как Киев и Москва вышли на ведущие роли в своем регионе, целых 4,5 века. Владимир Путин в своих статьях заявляет, что русские и украинцы – единый народ, наследники тысячелетней Киевской Руси. Но все совсем не так. В середине XI века на Киевскую Русь обрушились монголы. Больше половины известных древнерусских городов разорили, и на части территории утвердилась монгольская ига. Там продолжали править русские князья, но они признавали власть хана, а тот давал им ярлыки – это документы, которые позволяли властвовать. Ханы могли судить князей и их чиновников, а русские княжества выплачивали монголам налоги и участвовали в военных операциях Орды. Москва удачно встроилась в новую систему и победила в борьбе за ярлык на Владимирское княжество. Современные историки говорят, что это было взаимовыгодное сотрудничество. Например, Москва неоднократно использовала силы монголов, чтобы победить своих соперников. Как бы то ни было, иго, которое продолжалось 2,5 века, не могло не повлиять на общество. Российская государственность во многом сформировалась под влиянием монгольской деспотии и авторитаризма. В отличие от Украины, она имеет мало общего с традициями Киевской Руси. Монгольская ига не затронула современную территорию Беларуси и запад Украины, Галичину, Волынь и Закарпатье. Да и остальная часть Украины была под властью монголов в 2 раза меньше, чем территории современной России, всего 120 лет. А потом великий князь Альгерд присоединил ее к Великому княжеству Литовскому. Поэтому дальше украинские земли развивались в европейской системе координат. Сначала в ВКЛ, затем в Польше, с их системой образования и местного самоуправления. Да, не все было гладко. Поляки были католиками, украинцы православными. Конфликты случались, а восстание под руководством Богдана Хмельницкого переросло в освободительную войну. Но все же существование украинских и российских земель в разной системе координат не прошло без следа. Вот политический пример. В середине 17 века запорожских казаков приняли в подданство русского государства. Они аккурат искали союзников. Главным там был все тот же Богдан Хмельницкий, который был уверен, что украинцы будут присягать на верность царю, а тот будет защищать их от поляков и уважать права и привилегии казачества. Но посол российского царя, который был на церемонии, возмутился, мол, царь самодержец и не присягает своим подданным. Хмельницкий и его соратники ушли совещаться, но все же в конце концов уступили. Теперь о технологических новинках. На Восток они приходили с опозданием. Классический пример – первая печатная книга. На территории ВКЛ, куда входили Беларусь и Украина,
Она появилась в 1522. Тогда Франциск Скорина издал в Вильно малую подорожную книжицу. А вот на территории современной России первая такая книга появилась только через 40 лет, и не без участия белорусов. В 1564-м Иван Федоров и уроженец белорусского Мстиславля Петр Мстиславец издали «Апостол», а в следующем году «Часослов». Духовенство начало их преследовать, и они были вынуждены уехать в ВКЛ. Еще больше разницы было в появлении высшего образования. На территории ВКЛ в 1576-м появилась Острожская академия в украинском Остроге, а спустя 3 года Виленская академия. В 1659 году Киево-Могилянская академия стала первым православным высшим учебным заведением в Восточной Европе. 2 годами позже Львовская иезуитская коллегия стала академией со статусом университета. А в России подобное произошло больше, чем через 100 лет. И опять там были наши земляки. В 1678-м Симеон Полоцкий, который жил в Москве, написал «Привилегии на академию», в котором описывал структуру будущего вуза. Спустя 2 года он умер, и проект дорабатывал его ученик. Он и представил его царю Федору, старшему брату будущего императора Петра I. Царь подписал документ, но тоже скоро умер, и открытие отложили. В итоге первый вуз появился в России лишь в 1687-м. Это была Славяно-Греко-Латинская академия. В целом Россия и Украина полноценно встретились только в конце 18 века. Частью империи стала правобережная Украина, а еще Волынь и Подолье. Левобережная отошла к России еще в 1667-м и до определенного времени сохраняла автономию. Но к тому моменту философия предков современных русских и украинцев серьезно отличалась. Смотрите, у России существовали давние традиции деспотизма и неограниченной монархии, крепостное право и полная зависимость церкви от власти. В Украине же были традиции казацкой вольницы, а еще пытались ограничить власть гетмана. В то же время росло национальное самосознание и формирование украинской нации. Власти России понимали опасность этого процесса, поэтому в 1878 году приняли Эмский указ, который запрещал ввозить в империю книги на украинском, печатать на нем произведения, переводы и ставить спектакли. Вот цитата из внутренней записки к тому указу. «Допустить обособление путем возведения украинского наречия в степень литературного языка 13 миллионов малороссов было бы величайшей политической неосторожностью». В этой записке еще был любопытный тезис, будто бы Россия получила превосходство над Польшей, потому что к ней отошла Украина. А если, цитата, «последняя отшатнется от нас опять к полякам, настоящее величие русского государства будет поставлено на карту». Судя по всему, риторике XIX века официальная Москва придерживается и в начале 21-го.